Друзья, привет! Как лечить сухой кашель в домашних условиях? Поделюсь вам самыми простыми и эффективными рецептами, без таблеток. Если вы будете так лечить сухой кашель, то он у вас очень быстро пройдет. Обязательно досмотрите видео до самого конца. Начинаем. Почему возникает сухой кашель? Первое, это, конечно, воспалительный процесс в бронхах, в легких, либо в гортани. Когда у нас возникает воспалительный процесс, мы переохладились, либо подхватили инфекцию, ОРЗ, грипп там, или еще что-то, пневмония вирусная, то у нас возникает воспалительный процесс, возникает реакция организма на воспалительный процесс в легких, то есть кашель. Происходит раздражение нервных рецепторов, и человек кашляет. Как же убрать сухой кашель, чтобы он постепенно перерос в мокрый кашель, влажный кашель? Первый и не менее эффективный рецепт, который я лично пробовал, мне лично помогает, это, конечно, алоэ. Берем 50 грамм алоэ, выдавливаем сок через марлю, добавляем пару ложек меда, обычного там акациевого, либо самого обычного меда добавляем. Добавили чуть-чуть лимонного сока, где-то пару чайных ложек лимонного сока. Добавили полстакана воды, хорошенько все размешали, и пить нужно по 2 столовые ложки 3 раза в день после еды. И курс лечения около 2 недель. И обязательно это вам поможет. Это очень эффективный, очень простой рецепт от сухого кашля. Дальше, следующий рецепт, это ромашка. Купим в аптеке траву ромашки, цветки ромашки. Завариваем следующим образом. 50 грамм ромашки, либо 4 столовых ложки. Заливаем пол-литрами воды и кипятим где-то в районе 2-3 минут. И потом накрываем крышечкой, настаиваем 40 минут и пьем по полстакана 3 раза в день после еды. Ромашка отличное противовоспалительное средство, вызывает отхаркивание и быстро проходит сухой кашель. Следующим не менее эффектным рецептом является солодка. Можно купить в аптеке настойку солодки. Можно купить корень солодки и сделать настойку самому. Настойка солодки делается следующим образом. Берем корень, очищаем его, мелко нарезаем. Где-то мы берем 100 грамм корня солодки, мелко нарезали, заливаем 750 миллилитрами водки, либо спирта. И настаиваем 10 дней. Настойка готова. Принимаем по столовой ложке 3 раза в день. Отличное средство от сухого кашля. Снимает воспалительный процесс, улучшается кровообращение, происходит отхаркивание. Очень хороший рецепт. Дальше, подорожник. Настойка подорожника. Можно купить в аптеках, можно сделать самому. Берем 50 грамм подорожника, завариваем. Можно заваривать, залили водой, пол-литрами воды и пьем как чай. Можно приготовить настойку подорожника. 50 грамм листьев подорожника, заливаем пол-литрами водки, настаиваем 7 дней и пьем по 1 столовой ложке 3 раза в день. Подорожник снимает воспалительный процесс, убирает кашель, убирает спазм в легких, в бронхах, улучшает отхаркивание. Особенно хорошо на ночь, потому что очень часто сухой кашель возникает ночью, не дает спать. Дальше. Не менее эффективным рецептом от сухого кашля является свекла. Берем свеклу, натираем на терке, свежую свеклу, не вареную. Выжимаем сок, добавляем туда чуточку меда, чайную ложечку. И размешиваем хорошенько. И пьем по 1 ложечке столовой 3 раза в день. Свекла вместе с медом отлично справляется с любым кашлем.
но очень эффективно именно при сухом кашле. Поэтому всем советую. Дальше не менее эффективным рецептом от сухого кашля является, ну, как я уже говорил, лук, и чуть-чуть добавили сахара туда. Например, взяли, натерли одну луковицу, мелко нарезали, либо натерли на терке. Вот, добавили 2-3 ложки сахара и настаиваем пару дней. И лук пустит сок, и нам нужно пить этот сок по 1 столовой ложке 3 раза в день. Но есть противопоказания у этого рецепта. Если у вас гастрит, язва, то вам нельзя луковый сок, иначе будут у вас проблемы с ЖКТ. Дальше не менее эффективным рецептом является от сухого именно кашля. Это ингаляции. Берем, варим картошку в мундирах и потом дышим этим отваром, картофельным отваром, накрываемся полотенцем и дышим хотя бы, не знаю, там 5-10 минут. И так 2 раза в день, утром и вечером. Ингаляция отлично помогает очистить легкие, вызвать отхаркивающий эффект и убрать сухой кашель. Дальше очень эффективным рецептом от сухого кашля является самая обыкновенная звездочка. Купили в аптеку, сходили, купили и растираем грудь, растираем легкие, вот эту область легких, бронхов, вот грудную клетку, растираем, можно спину, и укутываемся под одеяло и ложимся спать. Звездочка отлично помогает устранить сухой кашель, убрать приступ быстро кашля. И очень эффективно еще одно упражнение. Я уже как-то его показывал, но еще раз покажу. Если вы мучаетесь от кашля, вам нужно мгновенно убрать кашель. Делаем следующим образом. Просто стараемся не дышать. Закрываем рот и кашляем. Не помогает? Задерживаем дыхание на 30 секунд. И быстро у вас кашель пройдет. Это очень эффективный рецепт. Всем вам советую. Если вы где-то находитесь на работе, на совещании, и начальник может на вас наорать, что вы там кашляете, идите на больничный, вы сразу так сделаете и все, и кашель быстро пройдет. Ну, в общем, и все, что я хотел сказать. Если вам понравился данный ролик, то лучшая поддержка для меня будет это ваш лайк. Также подписывайтесь на мой канал, жмите на колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. Пожалуйста, максимально распространите это видео, разошлите его всем своим друзьям, знакомым. Все это поможет мне в развитии канала, чтобы этот ролик продвинулся в топ. Ну и всем пока. Умеете, могете просто.